srčko Lukačić, onaj trener a, Pa ja kao domaćin da sve pozdravim i da svima poželim sreće i da sve prođe onako kako to kupi nalaže. господари турниру, ми витаеме усіх учасників учесници во бажаємо и бажаеме успехи во секој од нас. Купот е такмичење. Нема фаворита и мислим да сви овде имаме 25% шанси. Jerko ja, Karić kažeš što kubok to su osobljive zmaganja i tijekom nikoli, nema, nikoli nemaje favorita, i tomu kažnost komanda ima po 25% šanse na perimonu. Jedan detalj je uvijek bitan i malo sreće, malo koncentracije, favoriti uvijek padaju na kupu, niko nije favorit zato što nemate šta da izgubiti в, ніхто никто не має чего втрачати. І и кубку завжди и куплю роль где его и, когда доля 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 долго, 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 да долго, добрые домашние, долго, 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 долго,

Uh, так, воно, я покажу, що він сподівається на те, що вболівальникам сподобається цей uh, турнір і переможе в ньому той, хто буде мати, скажімо, краще більше knowledge, More knowledge. More knowledge. Yes. Кому, кому більше пощастить і хто застосує певні свої кістки, баскетбольні знання. Это все, что сказал тренер официально. Вы можете поставить это задание и дизнаться все больше. Желька, есть ли у вас в команде травмированные игроки или какие-то кадровые проблемы? Нет, nee, буду все. И второй вопрос. Не так давно вы играли с Гаверлой. Завтра вам тоже предстоит сыграть против команды Медиа Мурзина. Это не станет проблемой, потому что команды слишком хорошо друг друга знают?

Я запитаю, пожалуйста. А, ну, это второе западное даби, да, беда, как уже сказали, за короткое отрезок времени. Но вот прошлая игра за последние четыре сезона это была первая игра для политехники, когда она смогла выиграть у объектов на своей площадке. Вот есть ли какое-то давление еще вот сбоку такого именно, как бы, с фарта, не фарта, спортивного, кстати, на галеры, да? Или чисто спорт, даже не думайте. Každi sportsmjeno, спортсмен он o о таких uh, Sport je lijep što ima derbije, ali... ali u derbi i u sportu treba у треба sport i košarka. Niti sam <tipodim> se ja... Uh, možda. Sport mi je cikavi što u njemu je derbi. I, uh...

Не дивиться на те, як команди грали в минулому, хто як грав, а думає тільки про те, як вони зіграють завтра. Чи є ще запитання до голову Ніби немає запитань, тому відпускаємо Могу, вас в Все, дякую вам. Дякую. Запрошуємо до конференції трьох тренерів інших команд. якій послідовності, як ви будете виступати? Наверное, я начну. Раз Иван, Вторая игра за короткий период. Достаточно хорошо мы изучили соперники и они нас. И я, в принципе, доволен жеребьевкой и был уверен абсолютно, что мы попадем именно на львов. Поэтому все время мы готовились. Есть определенные проблемы по составу не восстановился основной разыгрывающий. Завтра не будет он принимать участие, это Лоуренс. Вот. Подписали мы, взяли в аренду Павла Буренко. Думаем, что он, по крайней мере, закроет хотя бы частично ту проблему, которая у нас возникла в первой игре. За за и Yes. Сколько я знаю, иногда во франковке да, даже больше смотрят на то, выше ли стоит гормочина, чем на то, на каком месте стоит сама команда. Да, то есть это вот, ну, очень серьезные игры против Гручинки. А, можно ли сказать, что полуфинал для вас будет чуть ли не финальный? игры изначально? Все игры, безусловно. Все игры со Львовым. Для нас это дерби, и правильно говорил Желька. Для нас это очень принципиальные, что для них, и что для нас это принципиальные игры. Поэтому, я же говорю, мне жеребьевка очень понравилась. Именно в плане, что мы опять играем со Львовым и будем выкладываться. И с их стороны я знаю, что 100%, и с нашей стороны. Мы не имеем опыта, и они не имеют опыта выступления в финале Кубка 4. Но вот это игры плей офф это игры на вылет. Вот кто как подготовился и как готов психологически, тактически. Тяжело придумать. Мы уже друг друга хорошо изучили и середина чемпионата. И знаем сильные и слабые стороны каждого игрока. Поэтому будет интересная игра. Я знаю, что едет и поддержка к нам, и местные фаны очень хорошо здесь болеют. Я думаю, что будет горячий матч. И понравится всем. Чьи запитания? Нема. Дякую ему, понравилось. Можно уходить или сидеть? Запросим до слова главного тренера муниципального баскетбольного клуба Миколая Агреса Галановский. Ну, тренера уже много тут сказали. Про этот турнир, хороший, красивый город. Приятно сюда приехать, как уже второй раз в этом году еще будем приезжать, потому что третий круг здесь будем опять играть, так что... Э приятно здесь находиться. А то про жеребьевку, если говорить. Три раза в этом сезоне, в сезоне играли против Запорожья. Уже один турнир в Запорожье был предсезонный. Три раза проиграли. Считаю, неудобный для нас соперник. Но достаточно уже знаем характеристику команды. И будем готовы с ними бороться и играть. Через запитание. Классический вопрос у вас в команде кадровой. Ну, Ануфриев травмирован, я думаю, рука. Ну, не знаю, будем пускать завтра, не будем, будем это думать еще. Так что остальные готовы играть. Ануфриев не будет играть? Да? Ну, думаем пока еще. Это было классическое вопрос, а чье? какого-то иншого характера вопроса? Немает, чье? Нужен вообще для вас, для вашей команды такой турнир, как Кубок, Суперлиги, то есть финал четырех или это излишний нет? Есть свои задания в чемпионате, то есть это сейчас... Я не знаю такой, ну интересный вопрос. Я считаю, что каждая игра, и мы профессионалы, мы каждую игру, которая у нашего клуба в этом сезоне мы играем. И я думаю, что между да, даже очень хорошо, что этот турнир есть, потому что две недели сидеть без работы, без игры, это трудно. Это хорошо, что этот турнир и можно здесь участвовать. Я сейчас западаю. Выходя на игру с черкасами, вы думали о том, что победитель поедет на розыгрыш кубка? Мы думали, мы готовились, и ребятам сказал перед игрой, это игра плей-офф. Так что одну плей-офф игру мы выиграли, будем стараться выиграть вторую. Чья еще запись? Запись Спасибо за ответы и приглашаю вас к тренера старого ЗНТУ Кирилла Большакова. Вы знаете, я не согласен с тем, что иногда вот говорят, что этот финал несколько усеченный, где-то интерес к нему вот не такой. Действительно отказались четыре флагмана украинского баскетбола от участия по своим внутренним причинам. Но ведь сам этот отказ несет в себе что? То, что турнирная мотивация этих команд сегодня направлена на другие турниры. Значит, их участие здесь не несло бы, ну вот, из крови из носа победа, правильно? Значит, остались те команды, которые действительно наиболее сильно мотивированы. Об этом каждый из э, моих коллег только что косвенно заявил и сказал, что действительно так. Поэтому я думаю, что спортивная составляющая этого турнира будет крайне высокой. Я пане то подарил, лучшее запытание дал. Ну, не будем задавать вопрос, знаем. Насколько скажется отсутствие Джереми Шапова на команде? значительно сказывается. Это уже немножко другая команда. Но у нас это будет не первая игра. И наша задача сегодня заниматься собой, не столько изучать соперника, понимаете, сколько самим э, найти ту линию, которая будет для нас наилучшей. Вы единственный тренер, единственная команда, которой удалось из четырех присутствующих уже держать кубок Суперлиги в руках. Вот, э, знание того, как выигрывать этот кубок, как считаете, поможет вам в этот раз или будет так же тяжело? Ну, вы же лучше меня знаете. Кому первому предоставляется слово в четыре последних года на пресс-конференции, тот выигрывает кубок. Мы же об этом уже говорили. Нет, это, конечно, шутка. Но э, каждая команда имеет свое состояние на сегодняшний день. Поэтому кто будет лучше и кто будет это больше заслуживать, тот действительно будет обладателем. И говорить о какой-то истории, ну это... по відношенню к сьогоднішнього турніру немножко не кери. Чи є ще запитання до пане Кирило? Дуже вам дякуємо за участь у конференції і всі журналісти запрошуємо на останні 10 хвилин тренування про техніки гличини. Хто має бажання підвідати, позднімати з Дякую вам за увагу.